В период со средины 1942 года по сентябрь 1943 года происходили массовые казни, расстрелы мирных жителей Житомира, подпольщиков, военнопленных, евреев, цыган ну и всех остальных, кто был неугоден режиму немецкому. Исходя из документов, которые вот мы достали из архивов Житомирской области, в других архивах мы занимались, общая численность людей, Погребенных здесь 110 тысяч. Но это не конкретно на этом месте. Это место, оно очень большое. Начинается вот на Багунии в трех семерках, где был, находился шталах 358, где похоронено 65 тысяч людей. И заканчивая Ивановкой, где уже находятся крайние могилы подпольщиков. Вы знаете, в районе Ивановки тоже установлен памятник. На этом месте, это место называлось до войны урочище Петровское, местные жители еще его помнят. Мы никак его не могли найти, где же оно находится, где это место. И в прошлом году мы нашли свитка живого бабушку, которая было уже 90 лет, и которая нас привела сюда и показала его здесь. Говорит, вот на этом месте, на этом месте, исходя из этих документов, погребено, похоронено порядка 20 тысяч человек. Вот мы сейчас, по сути дела, стоим на костях наших дедов бабушек, наших родственников. А, а каким чином, от, с чего началась эта проблема, как вы знаете? Я, вы знаете,